Слава Богу! Ну что ж, это месяц церкви. У нас месяц церкви. Церковь, мы говорили об этом на служении помазания, но сегодня прославление заняло все место. Поэтому постараюсь за полчаса сказать вам слово. Евреям 12 глава. Евреям 12 глава. Но в этом месяце, как это ни странно, не получится у меня проповедовать в церкви ни разу, кроме четверга. Все воскресенья у нас будут гости. В следующее воскресенье у нас будет американский бизнес-тренер. И через воскресенье тоже американский бизнес-тренер, другой. Поэтому я вам рекомендую всем настоятельно приобрести себе эту книгу. Она вам расскажет больше о церкви. Потому что не получится у нас проповедовать о церкви на этот раз. Называется «Церковь прославленная и победоносная». Церковь прославленная и победоносная. Это та церковь, которая нас ждет, и это то, что мы будем иметь. Если мы с вами будем готовы к понятию и пониманию церкви, тогда у нас будет ожидание правильное. И тогда мы можем иметь Божьей полноты в отношении церкви. Евреям 12 глава, 16 стиха сначала. Я прочту 16 по 18 стихи, а потом прочту 22 стих. Чтобы не было между вами какого блудника. Прошу прощения, с 15 стиха буду читать. С 15 стиха. С 15 стиха по 18 стихи. Наблюдайте, чтобы кто не лишился, благодати Божией. Чтобы какой горький корень, возникнув, не причинил вреда, и чтобы им не осквернились многие, чтобы не было между вами какого блудника или нечестивца, который бы, как Исав, за одну сиед отказался от своего первородства. Чтобы вы знаете, что после того он, желая наследовать благословение, был отвержен, не мог переменить мысли отца, хотя и просил о том со слезами. Вы приступили не к горе, осязаемой и пылающей огнем, не к тьме и мраку и буре. Это серьезное местописание, но скоро вам все станет понятно. Я проясню, о чем тут речь идет. А потом 22 стих. Но вы приступили к горе Сиону и к ограду Бога живого, к небесному Иерусалиму и тьмам ангелов. Итак, с 15 стиха. Наблюдайте. Это значит, будьте осторожны. Будьте начеку. Наблюдайте. Тут речь идет. Чтобы вы могли понять, о чем речь идет здесь, надо вам дать предусловие, что здесь речь идет о церкви. О церкви в Новом Завете, в отличие от той церкви в Ветхом Завете. И Библия говорит нам, и Павел здесь пишет и старается предупреждать людей о том, чтобы они не осквернялись в церкви, чтобы они не потеряли Божьей благодати, будучи в церкви, только и потом он пишет нам примеры, почему люди теряют благодать или лишились, почему люди лишились Божьей благодати. И пишет примеры людей, которые лишились Божьей благодати. И почему они лишились Божьей благодати? Из-за непонимания, из-за пренебрежения отношения к телу, к церкви. И поэтому я сейчас буду читать еще раз и пояснять, пока я буду читать по-быстрому, и вы все поймете.
Итак, с 15 стиха. Наблюдайте, чтобы никто из вас, вот я буду более современно считать, чтобы никто из вас не лишился благодати Божией. Вот это то, что имеется в виду. Чтобы никто из вас осторожно, будьте осторожны и наблюдайте за собой, смотрите за собой, чтобы никто из вас не лишился благодати Божией. Наблюдайте за собой, чтобы никто из вас не лишился благодати Божией. Сначала я хочу сказать о том, что оказывается, то, что мы имеем с вами сегодня, будучи в Боге, можно это лишиться. Можно лишиться этим. То есть то, что мы имеем, когда мы только что поклонились Богу, присутствие Божье, помазание Его, которое мы почувствовали, можно это потерять, короче. Причем не просто когда-нибудь потерять, через 10 лет, 20 лет, а можно завтра же это потерять. Можно сегодня же это потерять. То есть благодать Божья можно терять. И люди теряют эту благодать каждый Божий день. Если кто из вас уже ходит в церковь какое-то время, вы, наверное, заметили, что были люди, которые пришли в церковь и вкусили Божью благодать. И вот таким же образом, как мы с вами радовались, и как мы прославляли, как мы радовались, пели, они вот таким же образом тоже пели и радовались. И через какое-то время, может быть год прошел, может быть полгода, может быть месяц, может быть пару дней, что-то с ними случилось, и они, мало того, что они отошли от церкви, они потеряли благодать Божией. А это уже более серьезно. Почему? Потому что благодать это то, через чего мы спасаемся. Написано, что не через дела, не по делам вы спасли, но благодатью Божией через веру. То есть мы спаслись благодатью Божией через веру. Или верою через благодать. Благодатью Божией через веру мы спаслись. То есть если человек лишится этой благодати, это самое страшное. Это значит, он лишается спасения. Это значит, что он теряет спасение. Он не только теряет спасение, если он потеряет эту благодать, получается, что ему будет очень тяжело заново каяться. Почему? Потому что благодатью вы спасены. И если именно через эту благодать мы спасаемся, если человек лишился благодатью, тогда он спасется. Кто его тогда приведет? Что его приведет к покаянию? Ничто. То есть благодать, когда уходит, очень тяжело людям заново прийти и войти в эту же благодать. Это страшно для потерять эту благодать. Первую любовь. Наверное, вы все знаете людей, которые отошли от церкви, и вы им рассказываете: слушай, приходи, ты же все понимаешь. И вам говорят: я все понимаю. Все понимаю. Что-то фонит у вас где-то здесь. Все понимаю, но не могу. Найдите оператора, пускай он уберет то, что фонит. То есть все понимает, но он не может. То есть, оказывается, такое тоже бывает. Почему такие вещи бывают? Потому что человек лишился благодати Божией. Когда человек лишается или теряет Божью благодать, он понимает все в голове. Теоретически все понимает, но ничего не может делать. Он говорит: я хочу прийти, или я приду, но он не приходит. Или есть даже некоторые, которые побеждают себя, или как это сказать, которые прилагают усилия над собой, и поэтому как-то приходят. То есть они приходят заново, но он приходит и сидит в церкви, и ты думаешь, вот сейчас Бог к нему прикоснется. А он сидит и ничего не трогает. Сидит и не может каяться, потому что лишился благодати Божией. Или наоборот, есть другие, которые плачут, то есть он в голове понимает и от разума плачет. Он плачет, что надо каяться. Он плачет, что надо смириться, надо примириться с Богом. Рыдает, плачет.
но ничего уже не берет. То есть уже нету такого сокрушения, как было до того. Или приходит, стоит, все проставления, все в захвате, то есть все двигаются в духе, Бог прикасается, все. А они не могут. Почему? Лишились благодати Божией. И Библия предупреждает нас, чтобы никто не лишился благодати Божией. Это страшнейшее дело. Только некоторые случаи, когда человек кается, отходит от Бога и возвращается. Очень редкий случай. И обычно, когда возвращаются, еще реже случаи, когда у них столько же уровня благодати, такой же, как было до того. Поэтому лучше оставаться при благодати и при этом спотыкаться, падать, позориться, валяться в бреду, но все равно стоять и упираться у благодати. Но только у благодати, чтобы никогда у этой благодати или от этой благодати не отпасть. Лучше оскверниться, лучше обижаться или лучше какой-то позориться, но у благодати, чем лишиться однажды этой благодати. Это серьезная тема. И каждый из вас, наверное, знает одного такого человека, который когда-то пришел, вкусил эту благодать, но через какое-то время где-то хотел расслабиться, хотел отдохнуть. И вот так до сих пор отдыхает. Некоторые из них, они уже в аду отдыхают. У меня был один парень, я приехал в Советский Союз, в одно время тоже с одним нигерийцем, как я, то есть земляком. И мы жили с ним в одном общежитии. Наша комната была напротив друг друга. Мы спрятались от коммунистов вместе. Мы убегали от комсомольцев вместе. Мы молились в туалете вместе. Читали в Библию под одеяло вместе. Когда было нельзя, это все было дело в университете. Он мучился, страдал и стоял за Бога. Но потом мы закончили подготовительный факультет в Минске. И его определили сюда, в Киев. Может быть, он должен бы делать эту работу, которую я здесь делаю сейчас. А я там остался. Через какое-то время перестал писать. Чего перестал писать? А потом начинал слушать. Хотелось попробовать белых девушек. Извините за грубое. А там в общежитии же постоянно, там тогда, может быть сейчас тоже не знаю, но тогда эти девушки дежурили в основном возле общежития, где иностранцы. И, начал спать с девушками. А эти девушки, они такие недалекие, они, crazy, говорят. То есть они обычно любят гулять, прежде чем спать. То есть они обязательно должны что-то выпить. Проститутки, наверное, они пьют. И он начал с ними, чуть-чуть пить, как присел это дело. Я уже приехал сюда, я его разыскивал и нашел. И сказал: слушай, Том, не могу ничего. Он рыдает, плачет. Я все понимаю. Хочу, но нет сил. Я целый год ходил за ним по пятам. Он сам даже приходил в церковь пьяным. Африканец, видеть африканца пьяного, это очень тяжело. Особенно из Нигерии. Восточной, Южной Африки, может быть, пьют. Но из Нигерии, я за всю свою жизнь только 2 человека видел, что пьяные были. А он тут стал пьяницей, он никогда не пил. Эти девушки все... Бог дал ему шанс, потому что я здесь был год, за ним бегал. На 2-й год от белой горячки человек умер в 30 с чем-то лет.
его родные еще думают, что он где-то в Европе подрабатывает. Когда то есть он плачет. Даже приходит в церковь пьяный, плачет, но не может. Страшное дело лишиться благодати Божьей. Вот почему Бог создал церковь. Церковь – это кладезь и хранилище Его благодати. Церковь – это место, где выпускается эта благодать. Церковь – это место, где все, у кого это благодати, собираются вместе в едино. И вместе высвобождают и купаются в общем помазании. Эта благодать есть в каждом спасенном человеке. Но когда ты сам в этом мире диком, этот мир может задушить, ты даже не чувствуешь эту благодать. Но когда вы все собираетесь, поэтому все по-другому, все меняется. Эта благодать умножается, ты начинаешь чувствовать. Вот почему нельзя, вот почему написано, что не покидайте место собрания вашего. Как практика у некоторых других, но у нас эта практика не должна быть. Мы не должны покидать место собрания, мы не должны покидать церковь. Церковь это не для тусовки. Почему я эту проповедь читаю? Церковь это не для тусовки. Некоторые есть люди, которые сюда приезжают в церковь только чтобы тусоваться, чтобы с друзьями встречаться и чтобы ходить по улице, кофе попить, чай попить. То есть вот почему Иисус выгнал из церкви торгующихся. Не потому что они торгуют, просто торговали какими-то продуктами или товарами, а потому что отношение неправильное. Неправильное отношение. Они не ходили в церковь, чтобы встретиться с этой благодатью, чтобы встретиться с Богом, а они наоборот ходили за каким-то другим интересом. То есть за своим негативным интересом. Если вы ходите в церковь, так же самое, только чтобы себе что-то, не для Божьей цели, у вас есть опасность находиться прямо в церкви и прямо тут в церкви потерять эту благодать. Вы можете находиться здесь, потому что церковь, оно ничего не дает само по себе. Церковь это просто здание. Но вот отношения наши, какой жаждой мы приходим на встречу с Отцом, вот это то, что приносит эту благодать. Но когда ты нацеленный на другой, ты даже эту благодать уже не замешаешь. Некоторые из вас, вы, наверное, по себе знаете, что когда-то, когда вы только что покаялись, вы бежали, и в церковь для вас было место, вау, а потом, когда у вас это уже не на первом месте, встреча с Богом это уже на 10-м месте, вы уже приходите и ничего уже не чувствуете. Начинается укознуть благодать, начинается укознуть. И ускользать, начинает ускользать эта благодать. Если мы с вами не будем осторожны, она так уйдет. То есть благодать Божью можно потерять, когда есть разные причины, как можно потерять благодать Божию. Давайте будем считать дальше. 15 стих. Наблюдайте, чтобы никто из вас не лишился благодати Божьей. Вот я слышал, вот я смотрю на вас и вижу, что одной из вас нету. Одной девушка, я слышал, она даже попала ко мне на домашнюю группу. И тут мне говорят, пастор Босс мне говорит, что-то с этой девушкой, я ее имя не назову. Что-то с ней произошло. Что с ней? Пошла к ее подруге, тоже самое из группы прославления, домой в гости. А ей может быть 37 лет или 35 лет. А у подруги 19-летний парень или мальчик, или 18-летний. Ну, мальчик, пацан. И она, я хочу выйти замуж. 38 лет, или 39 лет, или 40 лет. Нашла, у подруги, и подруга говорит, ты что, он же, причем это иногда есть 19-летний, который взрослый, а этот как 9-летний, 19-летний, как 8-летний. И ей говорят, и пастор Босс говорит, ты что,
Ты вообще на месте? Мы любим друг друга. Вот как люди теряют Божью благодать. 38 лет, 18 или 19 лет парню, который не работает, школу закончил. Хочу выйти за него замуж. А ты чем ты будешь ее задержать? Но не знаю, мы любим друг друга. Слушай, если бы не Иисус, я бы в кого-то физиономию это самое урезал за меня. По-хорошему. Я говорю, хорошо, а? Я говорю, ну что сделать с такими людьми? Ты спасенный человек, ходи в церковь. А я ждала. Теперь ни в церкви нету, ни у Бога нету, потому что, то есть мы, когда мы ходим в церковь, не с Богом встретиться, а какие-то свои, какие-то мотивы неправильные. Можно лишиться благодати Божьей. Что такое лишиться благодати Божьей? Это не просто, это же не значит просто отойти от церкви. Это же спасение. Что такое спасение? Это вечная жизнь. Из-за того, что ты хочешь личное счастье, я тоже хочу выйти замуж, рожать детей, личное счастье. Собаки тоже рожают детей, между прочим. То есть, что угодно рожает детей. Не в этом деле. У нас есть столовая там, в Стефане, где мы кормим лица без определенного места жительства. Спят друг другом на подвале, на улице, грязные. Все тоже рожают детей. Это не подвиг рожать детей. Вы понимаете, что я говорю? Это не подвиг рожать детей. Что ты будешь с этими детьми потом делать? Что ты будешь с ними делать? Зачем тебе рожать детей, которые потом станут отбросками общества? То есть думать. Я говорю, ты же теряешь. Подруга отказалась от нее. Как это? Отпусти моего сына. Я говорю, нет, мы любим друг друга. Поссорились с подругой. Это первая потеря. Потом церковь говорит, это ненормально, думай. Тогда мы отказываемся от церкви. Потеряла церковь. Тогда, значит, ты же не верующий. Значит, от Бога тоже отказываемся. То есть из-за суеминутные какие-то удовлетворения, да? Очень короткое время. А ее же глаза откроются. Я вам гарантирую. Такая девушка через год только. Я не даю больше года. Максимум. Так глаза откроются, вылезут эти глаза вот сюда на лоб. Потому что она с реальностью столкнется. Что не все, кто носит штаны, есть мужчины. Носить штаны это еще не это не героизм какой-то. Это не подвиг, короче. Чтобы найти мужчину, это большая ценность. Короче, потерять из-за этого всего, только из-за того, что у тебя какой-то в голове мусор. То же самое с теми людьми, которые ходят в церковь, только чтобы гулять, чтобы встречаться, бизнес решать. Есть люди, которые только сюда ходят, чтобы бизнес свои дела решать. То есть они не фокусированы на Бога. Такие люди стоят на грани того, чтобы потерять благодать. Можно терять благодать. Еще раз хочу сказать, что благодать это то, через чего мы спасаемся. Благодатью вы спасены через веру. Это надо бережно к этому отнестись. Это надо дорожить эту благодать. Надо бороться за это спасение. Дьявол не дремлет. Он борется против нас. Он атакует нас с утра до вечера, чтобы мы только потеряли эту благодать. Дьявол сделает все, чтобы нас лишить эту благодать. Тут даже дьявол ни при чем. Ты сам себе пошел и добровольно отказался от этой благодати. Это же вечность. Вы представляете себе, что такое вечность? Это 100 лет в раю или в аду. Кто отказывается от благодати, идет в ад. Это не 100 лет. Это 100 лет вроде бы много, но это еще ничего. Это вообще как секунда там. Это миллиард лет в аду
только из-за какого-то неправильного решения. Это настолько страшно. Наблюдайтесь. Почему он здесь нам говорит? О том, чтобы мы наблюдались. Это значит, смотрите, будьте на страже. Обычно, чего мы стражем, как там? Стражем, да? Или как бы? Не, страж. Если мы наблюдаемся за что-то, мы держим стражу, да? То есть мы охраняем что-то, сторожим. Что мы сторожим обычно? Мы сторожим то, что драгоценное. То, что дорого нам, мы сторожим. Допустим, у кого есть большие деньги, золото, ценность, они ставят охрану фирму, ставят милицию и так далее. Они сторожат от разбойников и так далее. Самый главный разбойник – это дьявол. И нам нужно сторожить от этого разбойника. Нам надо охранять это спасение, эту благодать, которую мы имеем. Эту благодать нужно охранять. И эту благодать мы имеем в церкви прежде всего. Церковь ничего не нашла, Бог ничего, Иисус ничего не нашел на эту землю, кроме церкви. Если только церковь, единственный институт, который Иисус основал на земле, это церковь. Если это единственное, что Он основал на земле, значит, это настолько важно, это настолько имеет такое значение, что мы не должны играть со церковью. Итак, остерегайтесь от тех людей, которые хотят лишить вас благодати Божией. Через разговоров. Когда я в церкви, кто-то вообще со мной разговаривал, я вообще не слушал их. То есть те, которые хотят просто с вами прийти и встречаться, нужно говорить: слушай, я не могу с тобой. После служения, может быть, или до служения, но во время служения оставь меня в покое. Надо вам сражаться за свое спасение, друзья мои. И церковь помогает нам сохранить это спасение. Но как только, что мы начинаем пренебречь и пренебрегать церковь, мы лишаемся благодати Божией. Поэтому написано: не оставляйте собрания вашего, чтобы не лишиться этой благодати. Чтобы не лишиться благодати Божией. Не оставляйте собрания ваши, чтобы не лишиться благодати Божией. Следующее. В этом же в 15 стихе: наблюдайте, чтобы никто не лишился благодати Божией. А потом следующая причина, почему люди лишаются благодати Божией. Первая причина, когда мы пренебрегаем церковь. Где это? Евреи 11 глава, да, по-моему? Что не будем оставлять собрания наши. Я в воскресенье считал. Какой? Какая? 10 глава, 25 стих, да? Не будем оставлять, Евреям 10:25, не будем оставлять собрание своего, как у них, которые обещали. Не будем оставлять собрание. Когда мы оставляем собрание, это первое. Когда мы не только оставляем, пренебрегаем собрание. Можно ходить в церковь, но ходить не с той головой, с мусором в голове. Вот как эта девушка здесь, или как те, которые торговали в церкви, или те, которые ходят, чтобы только шукукуться, или просто разговаривать, болтать, или чем-то валяться дураками. Вот как только, что мы пренебрегаем церковь, мы лишаемся благодати. Вторая причина, почему люди лишаются благодати. 15 стих. Наблюдайте, чтобы кто не лишился благодати Божией. Потом следующее говорит. Чтобы никакой горький корень не причинил вреда. И чтобы никто им не осквернился. Потому что осквернились многие. То есть горький корень. Скажите горький корень.
от чего приходит горький корень? От соблазна. Слово осквернение – это как слово соблазны. Люди соблазнились, а потом у них через это появились горький корень. То есть он говорит, тоже смотрите, наблюдайте, чтобы ни у кого не появился горький корень из-за того, что соблазнились. Когда люди соблазняются, это не останавливается, это не остается на это. Кто был в нашей церкви в прошлом году или 2 года тому назад, из-за всей телевизионной передач, интернет, особенно интернет, газеты, многие люди просто соблазнялись. Соблазнялись о пасторе Сандее, соблазнялись о церкви. Из-за этого ко мне приходят сейчас жены, родственники и говорят, мой муж ходил в эту церковь, перестал пить. Но когда эти все начали скандалы, разговоры, он усомнился, соблазнился, и теперь не ходит, опять запил после 30 лет. Это самое я слышу. Я уже не могу ничем помочь. Церковь же здесь, я здесь. Чем он соблазнился? Он имеет какое-то сомнение. Пускай подойдет ко мне и спросит. Какое-то сомнение у него, или что-то он не уверен, или кто-то что-то сказал. И у тебя сомнение, подойди, пастор Сандей живой. Вот он здесь живой. Тем более он никуда не уезжает. Спроси. Но он говорит, нет, все это так, все такие же. И отошел, и вот теперь умирает в аду. А кто-то за это время, как успели отойти, уже успели умереть вообще. Уже хоронят свои друзья. Почему? Потому что соблазнились. Горький корень из-за соблазна. Соблазн приходит разными путями. Кто-то соблазняется из-за того, что он слышит какие-то слухи. Представьте себе, один человек мне написал, вчера я с ним разговаривал, мой друг, он в Беларуси живет. Он меня спрашивает, пастор, но ты герой, как ты видишь эти все сплетни, эти все, мы даже не в Киеве, мы в Беларуси, но зато даже нам плохо стало. Он говорит, как можно вообще такие вещи выдерживать? А я говорю, я тебе дам принцип, я ему говорю, я тебе дам принцип, по которому я выдержал. Всякий раз, когда человек, все эти люди, которые говорят, они же не знают. Никто не знает то, что произошло. И никто не знает истину, как я знаю. И все просто от кого-то слышали и поверили, и начали рассказывать. Я говорю, когда люди слышат слухи и начинают его повторять и говорить, не проверив истинность этих слухов, это говорит больше не о том, что произошло. Даже если произошло, не произошло. Это больше говорит об этом человеке самом. Это говорит о их внутреннем содержании. Вы понимаете? То есть не то, что произошло беда, а как я реагирую. Что если люди вот так реагировали, рассказывали, это значит, они такие. То есть я смотрю со стороны и смотрю на людей. Люди, которые вообще ничего не знают, стали специалистами. Ну смотри. Это просто возможность, всякое событие, которое происходит в нашей жизни или вокруг нас, это возможность раскрыть Богу и людям наша суть, что у нас внутри. Поэтому, когда что-то происходит, либо это касается нас, либо это не касается нас, мы реагируем как-то. И то, что начинает выходить из нас, показывает, какой мы на самом деле есть. Только раньше, когда не было давления, мы это не проявились, потому что мы были нормальными, когда все было нормально. Но как только что давление пришли, наша суть истинная начинает проявляться. Вот, соблазн, беда не в том, кто нас соблазнял. Проблема в том, что мы соблазнились. То есть, как вам сказать, кто угодно может меня обижать. Если бы вы знаете историю, что произошло с этим Кинскевичем и так далее, вот нету большего пострадавшего, чем я. Я больше всех пострадал, потому что на ровном месте, да? Но
я имею решение, я имею власть. Соблазниться или не соблазниться? Это ваше решение. Какое бы вы ни было событие, что с вами произошло, страдали, не страдали, потеряли что-то, не потеряли, но главное, как вы реагируете. Блаженны вы, если вы не соблазнитесь обо мне, сказал Иисус. Блаженны, кто не соблазнится обо мне. Потому что можно о ком угодно соблазниться. Или вообще о все событие соблазниться. Кто-то может посмотреть на вас и говорить, а я не люблю, как у нее прическа. Соблазнился, это не по-христиански. Или я не люблю, как она в трусах ходит в церковь. Соблазниться. Ну, тоже. Ты можешь соблазниться от чего угодно. Не потому что это человек виновный, а потому что ты такой. У тебя проблема. Содержание и содержимое у тебя извращенное, у тебя внутри извращение. Но соблазн – это всего лишь первый шаг к чему-то. Соблазн – это первый шаг к тому, что если не осторожно, и если не искоренит это соблазн приводит к горькому корню. Об этом здесь речь идет. Чтобы никто не имел горький корень. Горький корень – это когда ты не просто соблазнился, что, мне не нравится, как она себя ведет, или как он себя ведет. Я соблазнился. Но когда ты думаешь об этом, и это соблазн начинает рыть корень в тебе. Ты уже сидишь в церкви. Алло? Кто-то еще здесь? Ты сидишь в церкви, и ты не слышишь. Вроде бы проповедник говорит, самый лучший помазанник, а ты корень твой, копай свой корень. Надо же, а? Надо же. Смотри, тот сказал тут. Как человек может так выступать и пошел украсть 100 миллионов? Или сколько там миллионов мне сказали? Тут по разным подсчетам, по-разному говорят. То 100 миллионов, то еще сколько. 100, да, говорят. Или сколько? 40. 40 миллионов, еще сколько. Короче, как это так? Мы лишаемся благодатью. Это все ведет к тому, чтобы лишить тебя эту благодать. То есть ты имеешь горький корень, и что бы ни сказали, я вам расскажу другую ситуацию. Вот одна сестра из нашей церкви здесь, она ходила просто в метро в городе и встретила человека из другой церкви, еврейской общины. А там же эта церковь только обо мне проповедует. У них специализация называется пастор Сандей. Только посвящается, все богослужения посвящаются пастору Сандей. Это тот шерец, который если не проповедовать пастора Сандей, никто не будет ходить в церковь. Только когда мы начнем о пастору Сандей говорить, тогда все начнем ходить. Короче, этот парень из этой церкви, он настолько наслышался гадости от этого пастора, что когда он увидит девушку из нашей церкви, говорит, ты еще ходишь в эту церковь? Куда ты попала? Это же... Они уже вообще дошли до такого, что вообще не Бог действует, пасторство Божье оказывается. Это вуду. Черная магия, он же африканец, черный такой. Это уже не деньги, даже их волнует. Это уже от денег уже перешли, они уже... Выпускники, они уже выпустились. Это школьный уровень деньги. А тут это уже магия. Он же вас все загипнотизировал. Короче, и когда она начала стоять, и на своем, что я не буду говорить на своего пастора, я получила спасение в этой церкви, я не верю в то, что вы говорите. Мужчина, может быть 38 лет, взял ее в метро, как дал бакс в лицо, бакс, как начал ее лупить, бить. Только потому, что она сказала, а я не отойду от этой церкви. То есть, его настолько накрутили, то есть, куда он ходит, да? Что это, такой плохой человек, такая плохая церковь, что он не может видеть, что она не слушается ему. Я говорю, Боже мой, скажите мне, молодая девушка, 24 года, не замужем, без отца, без друга, без никого,
Просто девушка шла в метро. Я говорю, неужели ненависть может дойти до такой степени? Это я в шоке. Я говорю, скажи мне, как его зовут, надо его в милицию отдать. А потом подумал, боже мой, Библия говорит, не отдай злом за зло. Но как, чтобы, ладно, если это твоя дочка, ладно, если это твоя, не знаю, твоя девушка или твоя жена, ну, вообще и то нельзя такое делать. То есть люди настолько имеют горький корень. Почему он дошел до такого? Это горький корень. Он наслышался. А они, даже не... А когда, наоборот, если Бог сейчас, жалко, что мы с вами не можем видеть сердце. Если Бог сейчас придет и будет судить, все будут в шоке. Он будет в самом большом шоке, что этот человек, кого он считает за самого главного беззаконника, Бог может открыть его сердце и говорить, такого праведника, наверное, во всей вашей церкви нету. А ты за него бьешь другого человека из-за корень, горький корень. Горький корень. Братья и сестры, наблюдайте за своими сердцами. Горький корень выбивает корень благодати из сердца. Горький корень вытесняет благодать. Горький корень душит благодать. Горький корень – это страшное дело. Если вы встречаетесь с людьми, которые постоянно только инуют и жалуются, чем-то недовольны, убегите подальше от них. У них горький корень. И горький корень – это одна из оружий, что дьявол использует, чтобы увести людей от церкви. И его задача, чтобы люди лишились благодати Божией. То есть, церковь – это место благодати. И дьявол хочет тебе что угодно покажет, чтобы соблазниться. Даже если Иисус говорит, что блажен, кто не соблазнится обо мне. Мне нравится другой человек, как одна женщина, сестра. Я даже знаю, тут, она ходила в такую-то церковь, где действительно пастор там ненормальный, что-то неправильно делает. И он, я знаю об этом, и я ей говорю, и она правильно ответила. И она говорила, пастор, вы знаете, что я делаю? Я просто прихожу и принимаю то, что мне нужно от Бога. Я просто вижу этого человека как мужа Божьего, как человек, через который Бог мне говорит. Мне все равно, как он живет, что он делает, но я принимаю Бога. То есть человек сохранил свое сердце от соблазна. Чтобы люди не говорили, чтобы там не было, мне все равно. Я хочу Бога принимать. Я вижу Бога в этом человеке, и я только это принимаю. Но когда есть корень горький, даже если сам Иисус, ты будешь соблазняться. Блаженный, кто не соблазнится обо мне. Вот люди соблазнились, и в результате у них появился горький корень. Горький корень. Что такое горький корень еще? Это обида. Обида, недовольство. Но обида какой-то, недовольство. А это можно обидеться на кого угодно. Вот есть люди, которые пришли сюда, допустим, в палатку. Нет, я больше не буду ходить. А чего? Холодно. Хорошо, приди, когда тепло. Нет, я больше не могу ходить. И теперь вообще никуда не ходит. Соблазнился. И теперь звонят ему. А чего ты не ходишь в церковь? Не вы все плохие. Как это можно заболеть? Не об люди они думают. Как это не топят? Это самое. Он же не знает, что делает, чтобы топить. Он же, хорошо, не топят. Давай, помоги нам топить. Может, чем-то поможешь. Нет, главное, ноет, жаловаться, роптать. То есть и горький корень. Хорошо, ладно, отошли от церкви и так далее. Хорошо, палатку, но у нас 30 еще церкви в Киеве. Давай, ходи куда-нибудь. Нет, все плохие вообще, уже все. Горький корень. Хорошо, не ходи к нам, но ходи в другие церкви. В Новгороде. Нет, все равно мне уже не хочется.
Горький корень. Все плохие. Но беда в том, что люди, которые ходили когда-то по Царству Божие, уже нереально найти себя в любой другой церкви. Нереально. Поверьте мне. Потому что когда кто пьет старое вино, тот потом скажет, что новое вино все равно не то. Ты не можешь найти такое учение нигде на земле, и я вам гарантирую. И ты не сможешь найти такое помазание, такую благодать. Не потому что я, не потому что это самое, это просто факт. Это я даже говорю, весь мир говорит. Так что человек уже попался. Ушел отсюда, все, себе перекрыл дорогу. Поэтому никто не ушел из Царства Божьего, чтобы стал более успешным, чем он был в Царстве. Еще нету такого случая. Ушел из Царства Божьего, либо ты остаешься на том же уровне, или ниже только. Не понимаешь вещи, потому что есть разные уровни помазания. Но горький корень – это одна из самых сильных соблазн, что дьявол использует, чтобы соблазнать людей. Давайте мы будем пока собирать пожертвования. Господь благословит пожертвования во имя Иисуса. Аминь. Горький корень. Горький корень приходит через соблазн, через обиды. Горький корень – это когда ты не можешь прощать. Когда тебе обидно, ты постоянно жалуешься, тебе горько внутри. Кто-то пришел в церковь и говорят, плохо поют, короче. Что угодно. Ты можешь что угодно посмотреть и соблазниться. Но дьявол использует соблазн, чтобы лишить вас благодати Божией. Осторожно, смотритесь, сберегайтесь, чтобы никто не лишился благодати Божией. Давайте мы все это скажем еще раз. Чтобы никто не лишился благодати Божией. Чтобы никто не лишился благодати Божией. Через горький корень. Следующее. 16 стих. Чтобы не было между вами такого человека блудника или нечестивца, который бы, как Исав, за одну копейку, можно сказать, или еду, за одну, одно слово какое-то, за одну еду отказался от своего первородства. То есть за одно удовлетворение, за одно удовольствие отказался от своего первородства. О чем речь здесь идет? Речь идет о том, что человек предпочел удовлетворение сиюминутное. Поэтому здесь говорит, это может быть блуд, это может быть еда, это может быть какое-то любое удовлетворение. От сиюминутное, временное удовлетворение. Из-за этого отказаться от первородства. Церковь это как первородство для нас. И отказаться от церкви только потому, что бизнес там, или кредиты там, или девушка там, или парень там, или что-то. Мы даже не знаем, что мы размениваем, на что мы размениваем то, что мы имеем. Мы размениваем жизнь, мы размениваем вечность. Вечность это не на 100 лет, друзья. Это не на миллиард лет. Это вечность. Это ад, если потерять благодати. Поэтому в 22 стихе говорит, слушайте, вы не просто приступили к каким-то храму в Ветхом Завете, или какой-то религии, или обряду. Это тебе не обряд, это тебе не какие-то, это самое. Но вы приступили к Сиону, 22 стих. Но вы приступили к горе Сиону и к ограду Бога Живого, небесному Иерусалиму и ангелам, тьмам ангелов. О чем речь идет здесь? Речь идет о том, что всякое наше отношение какое должно быть к церкви. Когда мы приходим в церковь, мы должны знать, что мы приступили к горе Божьей, горе Сиону. Сион это в Ветхом Завете. Сион обозначает церковь. То есть церковь в 23 стихе тоже это говорит, в 24,
что церковь, или 3 стихе, что церковь первородства. То есть Сион это церковь. Церковь это гора. А что такое гора? Это место возвеличения. Это место, откуда можно видеть далеко. Это место, где тебя могут видеть. Я сейчас стою на сцену, вы меня видите. Это еще не гора, это просто возвышенности. Вы меня лучше видите, воспринимаете. Потому что гора, церковь это место возвышения. Это место, где Бог вас поднимает. Через церковь Бог поднимает вас, возвышает вас на новые уровни. Через церковь Бог поднимает вас на высоту, где люди, откуда вы сможете сиять на весь мир. Откуда вы сможете быть видны, чтобы проявилась ваша судьба и ваше будущее. То есть вы приступили к горе. Церковь это не просто обыкновенное место. Гора и это всегда возвышенность. Но если вы посмотрите любое общество, на горах стоят самые дорогие какие-то дома или храмы и так далее. Это возвышенность. Церковь это возвышенность. Церковь это место, которое возвышает человека. Но это только при условии, что человек имеет правильное отношение к этой церкви. Если у нас будет пренебрежительное отношение, то мы теряем эту благодать. Но если будет правильное отношение к церкви, как к горе, тогда будет возвышение. Но если будет просто отношение как в равнине, что такое равнина? Это там, где все равны. Равнина это просто ходишь и все. Но гора это все равно возвышенность. Поэтому Исайя 2 глава, 1 по 3 стих написано, что Бог поставит церковь, Сион, выше всех гор. Имеется в виду, что горы это то, что возвышенности. Что такое возвышенность в нашем обществе? Это то, что люди посчитают, то, что люди уважают. Это правительство, министерство. Это какие-то институты, финансовые учреждения, возвышенности общества. Вот церковь будет выше, она должна быть выше, чем все другие возвышенности. Вот надо так относиться к церкви. Надо относиться к месту, в церковь как к месту моего возвеличения. Я прихожу в церковь, и через это слово, которое я буду слушать, Бог меня поднимет на новые уровни. Бог меня хочет возвеличить. И надо ждать это слово. Надо ждать это возвеличение. Надо приходить с ожиданием, с жаждой, что я что-то получу, откуда Бог меня поднимет. Либо духовно, либо материально, либо физически, либо душевно, либо настроение поднимется у меня, либо дух у меня поднимется, либо какая-то вера у меня поднимется. Но это место возвеличения, короче. Церковь это гора. И мы должны приходить в церковь для возвеличения, для своего поднятия. И с этим ожиданием не приходи болтать. Не приходи пить кофе с кем-то ходить по сторонам и даже и не знать, что помазание, что благодать, вообще ничего не замешать, только болтать и говорить, просто тусоваться. Все, благодать просто проходит мимо тебя, потому что у тебя нет ожидания. Церковь это возвышенность. Мы должны приходить в церковь, ожидая возвышения. Поэтому, если будет такое ожидание, посмотрите, не будет времени для соблазны. Тебе никогда посмотреть на волос поклонника или девушки, которая поет, или на ее бруки. Мне говорят постоянно: о, пастор, вам надо проповедовать, чтобы девушки одевались поскромнее или закрывались. Я говорю, как вы это видите? Я не вижу. Когда вы успеваете замечать, что кто-то в такой бруки или какой-то, это что это называется? Юбки, какие-то коробки. Какая твоя проблема? Ну, как ты видишь это все? Я не могу понять. Как вы это замечаете? Разрезы какие-то. При чем тут разрезы? Куда ты смотришь? Мне не до разрезов это все. Если ты пришел Бога искать, если ты на Бога фокусируешься, если ты ожидаешь это возвышение, эту благодать, тебе, извините, плевать на эти все разрезы, бруки или шубы, или как это, юбки или что-то еще. Зачем ты туда смотришь, дорогой?
Ты пришел на гору, смотри на Бога, фокусируйся на Него. И ты увидишь, тебя не будет чужих груд, чужих ног и так далее. Это не твоя проблема. Это же церковь, они не так смотрят. Твои ноги. Пускай хозяин сам позаботится. Вы приступили к горе Сион. Самое интересное для меня то, что больше всего ко мне подходит с этими вопросами именно женщины. Я говорю, мужчины не замешают, а вы за нас так беспокоились, что вы уже даже не знаю, вы уже охотниками стали или какие-то дежурными, охранниками какие-то. Что только охотятся за другими девушками. И я замечал, те, которые красивые, всегда их на них наезжают. Потому что мы не только на других людей смотрим, надо на Бога смотреть. Но вы приступили к горе Сиону и к ограду или городу Бога живого. Надо приходить в церковь и внутри себя настроиться, что ты приходишь к граду Бога живого. Все. Если я прихожу к Богу живому, Он живой на этом месте. Это Его город, это Его дом. Я знаю Его адрес. Церковь – это место обитания Бога. И это должно быть у меня в голове. Я прихожу на встречу с Ним. О, моя любовь. О, мое предпочтение. О, моя надежда. О, мое стремление. К Нему я стремлюсь. О, моя драгоценность. И я хожу, еду в церкви, а из дома и молюсь постоянно. Господь, яви себя мне сегодня. Дай мне воспринять сегодня. Дай мне не пропустить Твою благодать сегодня. Почему я поднимаюсь на сцену? Даже я проповедник. И то молюсь так. Но некоторые пренебрегли. Когда мы пренебрегаем церковь, мы лишаемся благодати Божьей. Если не будет такие трепетные отношения, благодать вот просто так будет проходить мимо нас. И это страшнее для людей, которые уже долго ходят в церковь. Люди, которые недавно в церкви, порой они ценят больше этой благодати. Они больше благоговейно относятся к церкви и к Богу, чем те, которые давно в церкви. Потому что те, которые давно в церкви, они уже отвыкли от этой благодати, от этого благоговения. Итак, надо ходить в церковь с осознанием того, что это гора Божия. Это Божья гора. Это место моего возвышения. Я иду с пониманием, что Господь меня поднимет сегодня. Он поднимет мое настроение, Он поднимет мой дух, Он поднимет мою судьбу, Он поднимет мою жизнь, Он поднимет все, что касается меня. Я иду на возвышение в церковь сегодня. Второе, я иду на встречу. Это место Бога, это град Бога живого. Я иду на встречу с живым Богом. Он должен со мной встретиться. Господь, встретиться со мной. Встретиться со мной, Боже. И я еду из дома, я иду по улице, я уже об этом мечтаю. И представляю себе, Господь, встретиться со мной во время прославления. Через слово. Я жду с тобой встречи. Аллилуйя. Ты ко мне прикоснешься, Господь. Новое общение, новое переживание, новая встреча с Иисусом. Каждый из нас должен заново пережить это чувство возрождения. Каждый день заново почувствовать, заново пережить это. Но я вам скажу, люди, которые пренебрегают церковь, они это уже не переживают. Они сидят как все. Один здесь переживает такое присутствие, что он еле-еле держит дыхание. А кто-то сидит, болтает и говорит, слушай, а он не так сказал, посмотри на него, ошибку совершил. Ну, посмотри, как он интерпретирует Библию. Неправильно интерпретирует. Слушай, ты такой умный. Чего это только ты там сидишь? Если бы ты такой умный, ты там бы был. На тебе бы пошли бы слышать, на тебя бы шли слышали. А ты не добился ничего. И сам никому еще другому не даешь еще получить благословение. Если ты такой умный, чего ты там сидишь в зале-то? Давайте мы будем приходить к Богу смирение.
сокрушение, но главное сожидание. Сожидание. Следующее. Надо приходить к Богу как к небесному Иерусалиму. Как к небесному Иерусалиму, где тьма ангелов. Надо знать, что ангелы Божьи с нами здесь, друзья. Божье присутствие здесь. Божий служитель, служащий духи здесь, то есть ангелы здесь. Это небесный Иерусалим. Я иду домой. Что это значит, небесный Иерусалим? Это значит, когда мы приходим в церковь, мы должны представить себе, напоминать себе о небе. Потому что небо – это наш конечная цель, наш конечный пункт. Конечная станция, уже так не говорят в метро. Раньше говорили, наступная станция, конечная станция, уже так не говорят так, да? Старшее поколение должны помнить. При Советском Союзе каждое метро объявляется, каждая остановка, а потом наступная станция, потом конечная станция. Говорят сейчас, да? Ага. Вот тоже конечная станция у нас, конечная, все, куда мы все закончим, это депо. У нас депо неба. Конечная станция депо, говорят. Вот у нас депо это небо. И это небесный Иерусалим. Что такое церковь? Церковь здесь на земле должен напоминать нам о том, что я не земной. Когда вы приходите в церковь, вы должны напоминать себе, я не земной. Я гражданин неба. И это напоминание мне, что однажды это прообраз, здесь маленький образ, здесь прототип на земле, небо. Церковь это прототип, но мой дом на самом деле, это мой Иерусалим на небе. Это маленький небесный Иерусалим, но это всего лишь маленький. Но это должно мне напоминать, что я не гражданин этого погибающего мира, этого оскверненного мира, этого, извините, смердящего мира. Мой дом на небе, я гражданин неба. Церковь должна напоминать вас о вашем вечном призвании, о вашей вечности, о том, чтобы вы мечтали о небе, думали о небе, и чтобы вы о горном помышляли. Вот то, что должны напоминать нас о церковь, когда мы приходим сюда в церковь. Итак, если мы будем пренебрегать церковь, будем отвлекаться направо-налево, мы лишаемся благодати Божией. Второй, если у нас будет корень, горький корень, а это горький корень появляется от соблазна. Когда мы не на то смотрим, мы соблазняемся, можно на любой, на что угодно соблазниться. И если мы позволяем это соблазн получиться, от этого соблазна приходит горький корень. А когда уже горький корень, человек опять же лишается этой благодати. Третий, почему люди могут лишаться благодати, это когда мы пренебрегаем церковь до такой степени, что мы отдаем свое первородство. Это значит, что мы отдаем свою благодать ради сиюминутного удовлетворения. Как Исав написано. Что он потом плакал горькими слезами, когда до него дошло, чтобы вернуть это первородство. Но уже все было поздно. И отец его уже не смог, он не смог изменить молитвы отца. Он уже потерял. То есть, чтобы мы не фокусировались на какие-то сиюминутные земные удовлетворения. Чтобы эти земные удовлетворения не лишили нас благодати Божией. Третье, что лишает нас благодати Божией, это земные похоти, земные удовлетворения, земные похоти. Там говорится о блуде и о еде и так далее. То есть пусть эти земные похоти не лишат нас Божьей благодати. Три вещи, что лишают людей Божьей благодати. Но чтобы не дойти до пренебрежения церкви, как нам надо относиться к церкви? 22 стих, мы уже это читали. Надо понимать, настроиться, что я иду на место восхищения моего. Церковь это место моего восхищения. Я иду на восхищение сегодня. Когда человек знает, что он идет на восхищение, он не торгуется, он не начинает смотреть сюда направо и налево. Он назначает встречу вместо того, чтобы быть на служении. Он ставит свои приоритеты правильные.
Надо идти на возвышение. Ожидать возвышения. И тогда ты получишь это возвышение. Второе. Должно быть какое правильное отношение к церкви, когда мы приходим в церковь. Мы должны видеть церковь как город или град Бога живого. Я иду на встречу с Ним. Вот почему мы с вами должны практиковать присутствие Иисуса постоянно. Представить перед собой во время прославления, или даже когда вы слышите, что Иисус здесь. Я каждый день вижу Иисуса благодаря этому. Я практикую Иисуса. Если у меня чуть-чуть потупляется, тяжело, не вижу, иду в уединение. Надо всем ходить в уединение, потому что нереально молиться каждый день уже. После того, как появился мобильный телефон, я вам всем могу гарантировать, что у вас нет тайной жизни каждый день. Потому что с телефоном мобильным нереально молиться каждый день, как раньше. Раньше, когда мы покаялись, мы молимся по 2, 3, 4, 6 часов, никто не мешает. Телефонов не было. Но сейчас одна беда, короче, с этим телефоном мобильным. Поэтому единственный способ, как бороться с этим, это только уходить в уединение, на 3 дня забросить этот телефон вообще, отключить его или на 5 дней и просто закрыться и встретиться с Богом. Короче, но помимо встречи, уединения с Богом, град, церковь тоже есть место, город Бога живого. Место, где мы встречаемся с Богом. Вы должны приходить сюда в церковь, ожидая эту встречу. Вы должны приходить, ожидая, что это место, где я встречусь с Отцом. Это место, где я встречусь с Богом. Это место встречи с Богом. Это град Бога живого. Это град Бога живого. А также следующее. Это небесный Иерусалим. Церковь должна напоминать нам о том, что я иду на небо. Небо есть моя прописка. Я гражданин неба. Небесный Иерусалим мой дом. Я не земной. Земля это не моя конечная станция. Моя конечное место обитания это небо. И каждый раз, когда вы идете в церковь, вы ожидаете неба. Вы создаете себе мини-климат неба. Если у вас будет такое ожидание, вы никогда не попадете в этот дух заблуждения. Вы знаете, написано, что сам Бог посылает дух заблуждения людям. Потому что они не возлюбили истину. И когда люди начинают вот так поверхностно, пренебрежительно относиться, Бог допускает, чтобы все, пускай его унесет. Он не ценит. Давайте будем продолжать ценить. И когда мы приходим в церковь, тоже надо видеть тьма ангелов. Здесь небо есть, представители неба здесь, служащие ангелы здесь. И надо ожидать эту встречу с ангелами небесными. И так далее можно еще больше проповедовать, но я уже не буду. Если кому надо, я все об этом написал, что такое церковь. Я все написал в этой книге. И я рекомендую эту книгу всем людям. Церковь прославленная и победоносная. Церковь прославленная и победоносная. Давайте мы будем молиться, будем каяться за неправильное отношение к церкви.